Приветствую, господа! Давайте сегодня рассмотрим вот такой вот элемент, который можно выполнять с любым гибким инвентарем, будь то 9-звенная цепь, дротик на веревке или кнут. Заключается он в том, чтобы произвести закручивание вашего снаряда вокруг шеи на движении на себя или от себя, и в момент практически полного завершения оборота разворачиваем корпус на 180 градусов для того, чтобы снаряд продолжил движение, но уже на раскручивание. Этот элемент можно объединять на одну сторону и на вторую, создавая бесконечную петлю, либо комбинировать с другими элементами. И небольшая ремарка. При вращении вокруг шеи дротика на веревке периодически у меня лично он оставлял кровоподтеки на шее из-за того, что веревка немножко сильнее стягивается, нежели кнут, либо 9-звенная цепь. А так, тренируйтесь в удовольствие, берегите свое здоровье и всего самого наилучшего. Пока-пока.